Однако где же мы? Какой волшебник живет в таком раю? Роберт, смотри, следы прелестной ножки. Верно, фей какой-нибудь. Они ведут тиради. Дверь постучи. Она не заперта и отворилась тотчас. Я едва коснулся до нее. Взгляни, что там? Мой бог! Роберт, Роберт, то, что я вижу, волшебницу. Нет, ангела. Морец, как хороша. Смотри, я... Молоденькая девочка, пипец, как холодно сказал ты, о, погляди. Так, этот образ девственно прекрасный не будет разве трепета в груди? Уйдем, вот Фрид, мне кажется, опасно здесь оставаться. Этот странный сон красавицы как будто неестествен. Ну что с тобой? Ты бледен, водемон. О, грёза, как покой ее прекрасен. Он околдован, вот Фрид, отвечай, бежим. Лиши стряхнуть очарование со мной. Молчи, Роберт, не нарушай сна тихого небесного создания. Я как бы ни было спасу тебя и здесь не допущу остаться. Не открывай очей, я не снесу их блеска. Дай, о, дай налюбоваться тобой. Роберт, Роберт, она проснулась и разбудил. Она идет сюда. Я не позволю, чтобы она коснулась тебя. Бежим скорей. Нет, нет, никогда. Ургунский рыцарь. Открывай, и кто мы? Молчи. Зовусь я Водемон. Молчи. Мне незнакомы страны ваши голоса. Кто вы? Вы заблудились, пройдя через горы и леса. Вы верно утомились, я принесу сюда вина. Поправить ваши силы. О, это рад! Западня погибель нам грозит, друг милый. Я даром сдаться не хочу, мне жизнь милей могилы. Останься здесь, я полечу, найти отряд сумею. И с ним приду тебя спасти, с красавицей твоею. Не бойся, жди меня. Прости. Вот рыцари вино, его отец мой любит. Неужели меня оно собой погубит? Пускай из этих рук я смерть приму с отрадой. А где же друг твой? Ему была я рада. Мой друг ушел. Но он вернется. Ушел. Как
жаль. Жаль, отчего? Я рада всем, кто здесь бывает, и редко остаюсь одна. Мои друзья во время сна оставили меня. И вот из них никто не знает, что я проснулась. Это я сон нарушил ваш. Простите. И мне предстали, как видение волшебной чистой красоты, как призрак сладостной мечты, как образ дивный вдохновенья. Мой крик невольный восхищенья вас разбудил, и предо мной вдруг ангел неба стал земной. Но вижу я, вы не виденье, и вам домой судьба. Мне слушать странно и приятно, от них кружится голова. Странно, в груди рождается волнение, и вместе странное сомнение. Но чтобы это был не сон, не призрак счастья, знак прощания, сорвите мне одну из роз на память нашего свидания. Я красную просил сорвать. Какую это? Я не знаю. Одну из тех просил я дать. Какую я не понимаю? Верни мне ту, что я дала, и я тебе сорву другую. О нет, как бы она светла, ее на память сохраню я эмблемой вашей чистоты. Сорвите красный розом, оба гербом возьму себе на щит. И буду верен им до гроба. Я подарить тебе готова другую розу. Так и снова сорвали белую. Опять я красную просил сорвать. Что значит красную? А
какая мысль! Скажите мне, сорвал я сколько рот? Ну что же, дай их сюда, дай, где они? Ты шутишь, это так несложно. Нет, не прикасаясь к ним. Не прикасаясь, разве можно? Творец, творец! Неужели вы не знали, для чего
глаз блестят безжизненные очи. Зачем глаза даны мне? Для того, чтоб плакать. Плакать в вечном мраке ночи. И ты не знаешь, что от слез печаль проходит легче и скорее. Так все в природе после летних роз становится душистей и бодрее. Значит, нет в твоей груди желания увидеть свет и славу мироздания. Что значит видеть? Где познать прекрасный? Дар природы вечной, дар бесценный и святой. В нем источник бесконечный наслаждение красотой. Солнце, небо, звезд, сияние, море в блеске голубом, всю природу и создание. Тот не может жить любви. Мир земной во мрак одетый должен сердцу чуждым быть. Им познал я недостойный вас, о Деда красоты. Дар бесценный, дар святой. Ты говоришь так странно, я не знаю, что со мной. Никогда такого счастья не испытала я. Но ты ошибся, нет, нет. Познать красу вселенной, рыцарь мне не нужен свет, жизнь природы неизменной, есть и мир, и много лет. В жарком дне, в ночном дыхании, в звуках песен по утрам, и слепо. Правду светоч, ты перед ним наш мир твой.
узнать красу тебя.